И идем в таком лесу замечательном. Какой красавец. Не знаю, кто разбирается, что это за гриб. Здесь уже это мы монтировали лет 6-7 назад. Есть такая уютная терраса, камин. Вот у нас получается мы на этой территории. Здесь у нас должна быть тропинка, квадратная площадка. По факту у нас должно получиться. Расставили количество свай, которые здесь будет буриться. Так вот выглядит каркас. И так вот выглядит будет финиш доски. Суть в следующем, что здесь будет уровень уходить из-под площадки. Такая как ступенька будет. Вот метровая тропинка. Сделали здесь разметку, обозначили контур площадки. Задача какая будет? Сделать ее максимально низкого уровня вот за подлицо с этой островой. Вот у нас стоят электроды, если вы их видите. Это наши будущие свои. Здесь костровище соединится в одну плоскость по горизонтали. Сделали металлокаркас. Сейчас начинаем обшиваться доской. Здесь торцы будут подшиты. Тропинка будет приходить сюда по диагонали. Так, металлокаркас уже здесь сделали вот с этим шагом 1,60 м. Прям жестко держит. Толщина вот этой трубы тройка. Консоли по 45. Вот прям очень жесткая конструкция получилась. Вот в одну плоскость мы это вывели. Делай, что хочешь, я забываюсь.